Она присела рядышком со мной и обняла так ласково за плечи, по волосам погладила рукой и прошептала: «Детка, время лечит». Она слезинки с моего лица своей любовью мягко убирала. Ее заботе не было конца. Своей нежностью всю боль с души снимала. Она была реальна для меня. Я чувствовала теплоту ее, дыхание. Она была мне до безумия нужна. Она пришла, преодолев все расстояния. В ее объятиях спокойно и легко, как в детстве, так уютно, беззаботно. Но как же ты, родная, далеко, кольцом сжимает душу безысходно.